ребят, сегодня мы будем играть в метель. Я не знаю, что тут пипец. Ну и так вот, если вы под этим роликом набираете 10 лайков, то я снимаю продолжение этой рубрики. Ну и, кстати, не забывайте про Бэкрумс. Собирайте под Бэкрумса 50 лайков, я продолжаю выпускать по Бэкрумсу. В общем, погнали. Так, выберите главу, чтобы начать играть. Метель 2, следить. Продолжение игры Метель. А мы во что играем? Правильно, Метель. Первый. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто он? Я, что ли? Ой, реклама. Ну, идем чуть дальше. Опа. А можно потише? Ладно. Так. Хоть лайк там, собака. Хоть... Как? Заперто. О, вот. Отмычка. Я нашел отмычку. Все, убираемся отсюда. Давай! Нужно выбираться отсюда. Согласен с тобой. Что тут есть? Так, что это? Ночь, утро, день, вечер, ночь, утро, день, вечер. Что это? О, лампочку. Дайте лампочку. Так, зажатый, да бля. Короче, не будем. Что в шкафчике? Здесь ничего нет. Бочка. Что это? Календарь. Дырка какая-то. Наверное, мне это лучше не трогать, да? Ой, господи. А? Нет питания, нет электричества. Что это? Мышь перегрызла вам тут все. Ой, что это? Я так понял, это электрощиток. Все понятно. Ну что-то, нет питания, нет электричества. А что? Что мне делать? Вот, опа, там ванная. Запомним это. Ну, о, кстати, там что-то и лежит. Молоток. Да даже надо вот так вот. Та! И все. Нет? Заперто с другой стороны, да? Башня какая-то там. Прикольно. А чем разбить-то? О, кстати, я там что-то видел. О, смотрите. Ключик. Ключ за стеклом. Что это? Пон. Высь, Спарта! Не я, точно не я. Так это мыши, чел, это мыши. Ой, закрой. Главное, что он не заметил, что я вылезал Закрой. из клетки. Закрой. Да они даже не заметили. Это крысы. Они вот эту твою лампочку навернули. Ну и твою лампочку фипели. Оп. Да. Видимо, показалось. Видимо, показалось, да.
Это мышь у тебя здесь ходит, понимаешь? Это все мышь. Ну, давайте. Дальше. Опа. Изолента. Резко по металлу. Ну и что мне изолентой делать? А, подожди, там же мыши перегрызли вот эту вот фигню, да? Опа. Опачки. Это получается у нас код, значит. Через пару махинаций я смог сделать это. Дверь открыть. И лифт. А что с лифтом не так? Ой, жесть. Это ванная? Что там? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опа. Гвоздодер. Гвоздодер. Кислота. Кислота. Раковина привязана к сильным болтом. Цепочка. Понимаю, цепочка. А что делать? О, шкафчики. А что в шкафчиках? О, в шкафчике рукоятка. А в шкафчике рукоятка. Ну это же естественно отсюда. Что мы тебе тупой? Каечный ключ. Этим? А нет, привинтина. Тогда отсюда. Ой-ой. А он типа не услышит, что я там что-то делаю? Смотри, а что тут календарь сам стоит? Ну, допустим. Календарь, что мне делать-то дальше? Применительно. Кирпичная кладка. Что? Чертеж кирки. Может, посмотри. Опа! Он там не услышит, что я делаю? Ну вот этот календарь я брал. Теперь вот этот могу, классно. Так. Часть кирки. И что делать дальше? Что делать дальше? Скажите мне. Эрила, что делать дальше? А что делать дальше? Алло. Может, что-нибудь сверху есть? Опа. Ну-ка. Нет. Какого черта? Ой-ой. Ай, бэт. Быстрее прошу. Дверь закрыть. Это сделать. Так, все закрыто. Все есть. Все. Уходим. Закрой. Все, закрыто. А вот и пришел наш маньяк. А? Так, погоди-ка. Че, погоди-ка? Ну, все Что-то закрыл. здесь не так. А шо? Это все мыши. Вообще дурные. Видимо, показалось. Ну вот, видишь, это мыши. Они вообще у тебя дурные. Вон, провода тебе перегрызли. Дверь открыть. Интересно, что будет, если нажать на лифт? Нет питания. Понятно. Так, что мы открыли с вами? Отвертка. А это можно закрыть? Ну, типа... Ну, это стопудов сюда. А там часть кирка А. Закройся. Блин. Мне очень страшно, что маньяк это все заметит и не пипец. Часть кирки. Кирка! Класс! И что теперь мне делать с киркой? Потому что там же каменная стена была. Твою же мать. Ой. Нет, никто там не шумит. Дверь закрыть. А что-то мне интересует, что у тебя просто вот так вот. Тунц. Пам. Что-то шумит. Тебя не интересует, да? Каждый раз просто. Снежинки сюда падают. Класс. Ну давай, что ты.
Опа! Здрасте, приехали. Ну и что ты там принес? Давай, давай. Опа, там стопудов есть какой-то инструмент. А? Чё? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Что-то здесь не так? Видимо, показалось. Да это все мышь, они у тебя вообще дурные. Ты чем их кормишь? Просто повелся. Ой, что это? Болторез. Лифт. Ой, какой лифт. Открыть. Болторез. Зачем нам болторез? Типа до этого? Опа. Что это? Дверной засос. Опа, я что слил? Ну, конечно, в жизни ничего нет. Куда я проломил дыру? Что куда? Что это? Сначала нужно поднять лифт. А, я знаю. Подожди, а питания же нету, алло. Как? Алло, как? Вон кирка-то это да, все есть. Я приду с другой стороны. Подожди. Подожди. Я не тупой, я умный. Ага. Нет. Ой. Извиняюсь. А что дальше? А в клетку, блин. Розетка. В клетку. Ой, в клетку. Или хотя бы... А, я не знаю, куда? Ты все порой. Ой, блин. Нет, до свидания. Что, я ж поднял лифт, алло? Ай, блин. Я сейчас умру. Нет питания, жесть. Ты там едешь, нет? Ой, прошу, не надо. Не надо, дядя. Ой. Блядь. Ну, жесть. Мне понравилось. Это жесть. Черная пятница на Валберес. Ну, вообще это нечестно, блин. Ну все, получается, все за. Я просто уже устал это делать. Наконец-то я отсюда сбегу. Наконец-то я сбегу снова отсюда. Мне уже, конечно, совсем пофиг, что там маньяк говорит. Я просто иду. Мне все равно, что он там говорит. Осталось только погибать. Хотя нет. Надо двигаться дальше. А я о чем говорю? Давай быстрее. Ой-ой-ой, он же сейчас ворвется. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лифтик, давай быстрее. Прошу, быстрее. Быстрее, прошу, лифт, быстрее. Давай. Уходим. Наверное, мы сейчас успеем. Пожалуйста, только. Интересно, а что? Зачем кирка? Ой. Ну нафиг. Нафиг побуду я учить здесь. Ага, и тебе я тебя тоже люблю. Да уж. Вот это да. Стена же. Ой. Опа. Здрасте. Чё? Слушай, что ты там мышь? Ой, что там? Короче, я освободил тебя, беги. Ножки есть, беги. Ой-ой-ой, утинка. Ножки есть, беги. Все, уходим. У тебя вот ноги есть? Ну вот, значит, беги. Все, освободил я. Вы сбежали от маньяка, прохождения 8 минут. А на самом деле
Где-то 4-5 часов я проходил. В общем, всем пока.